Уважаемые дамы и господа, коллеги, друзья, я рад приветствовать всех вас в стенах Дома футбола, рад приветствовать от имени руководства нового президента Анатолия Конькова, всех участников сегодняшней встречи, посвященной подписанию договора между Федерацией футбола Украины, Министерством образования и науки, молодежи и спорта о развитии школьного футбола на 2013-2016 годы, а также меморандума между Федерацией футбола и Министерством внутренних дел. Наш договор, безусловно, будет определять дальнейшее развитие школьного футбола на ближайшие годы. Поэтому предлагаю сейчас проанализировать основные его положения. Говоря о школьном футболе, прежде всего нужно сказать о том, что в украинском футболе в ближайшие годы должен быть возведен крепкий фундамент для построения настоящей системы развития детско-юношеского футбола. Этим фундаментом пирамиды футбольного образования является именно школьный футбол. Как вам хорошо известно, много связанных с этим вопросом остаются нерешенными, прежде всего в контексте экономической ситуации в массовом футболе. В сегодняшней ситуации невозможно решение названной стратегической задачи без тесного сотрудничества и поддержки органами государственной и местной власти. И в первую очередь это касается участия в этом процессе региональных федераций футбола, которые являются главными действующими лицами в развитии футбола на местах. Благодаря сотрудничеству Федерации футбола с Министерством образования и науки в свое время появился третий в неделю урок физической культуры в школе, как уже было озвучено сегодня, да, что существенно повысило двигательную активность учащихся повсеместно предрасположенных гиподинамии. Футбол стал неотъемлемой частью школьной программы по подготовке, школьной программы по физической культуре, по подготовке. К сожалению, мощные программы материальной помощи в системе школьного образования, которыми был подкреплен первый договор, были свернуты очень давно, еще в 2005 году. Мы не должны повторять ошибок наших предшественников в этом плане, ибо прекрасно понимаем, что без централизованных программ помощи футбольными мячами, строительства площадок с искусственным покрытием в регионах будет тормозиться развитие школьного футбола, как в показателях массовости детей. Которые набираются из школы в США, так и в критических так качеств... и в критериях качества занятий. Нужно констатировать, что сегодня большинство украинских школьников занимаются футболом в ненадлежащих условиях, а учителя не получают за эти занятия достаточного стимулирования, что ведет к снижению качества занятий и уменьшению интереса, ухудшению отношения детей к таким занятиям. Федерация футбола также реализует новый проект относительно передачи в регионы комплекта «Все для урока футбола». Это минимальный набор необходимый для качественного проведения урока футбола в школе. Это рюкзачки с мячом, насосом, фишками, манишками, книгами и дисками по школьному футболу. Федерация будет передавать их каждой региональной федерации футбола для поощрения общеобразовательных школ на местах. Причем, ну, соответственно, будет контролировать, чтобы э, данные материалы попадали непосредственно в школы, чтобы получались школами. Безусловно, основой развития школьного футбола являются массовые школьные соревнования на местах. Главный пример здесь ⁇ это кожаный мяч, который развивается благодаря работе Ассоциации ама аматорского футбола и ее руководителя, президента Федора Шпига. На сегодня это уже четыре возрастные группы, и не только массовость, но и качество организации, особенно финальных соревнований. Это стабильное финансирование, стабильные спонсоры. Однако тут мы ставим задачу улучшить качество организации соревнований, начиная с самых низовых звеньев. Хотя понимаем, что для этого необходима мощная помощь, прежде всего финансовая, от государства. Как это делается в России и Беларуси, где турниры «Кожаный мяч» полностью финансируются за счет государственного бюджета. К сожалению, в Украине все зависит пока в данный момент от частного капитала. И этот вопрос тоже необходимо ставить серьезно и более плотно вовлекать государственные структуры. Еще одна актуальная задача – это введение национальных школьных соревнований для девочек, которых на сегодня нет. Но, как вы заметили, было сказано о том, что недостаточно яркий, интересный, красочный, тоже необходимо их развивать. Это вошло в наш, тоже вошло в наш совместный договор. Это должен быть хороший национальный турнир, по примеру, проведенного в этом году национального кубка школьного футбола Евро-2012, который позволил школьникам каждого уголка Украины ощутить себя причастными к проведению грандиозного события Евро-2012. Предлагается сделать подобный традиционный турнир и целесообразно сориентировать его именно на девочек. Безусловно, необходимо восстановить и поддержать второй по массовости школьный турнир среди сельских школьников. Подарим радость, радость детям, организованный обществом «Колос» и агропромышленным комплексом. В свое время это специфическое социальное мероприятие, ориентировано именно на сельскую молодежь, было признано УЕФА вторым в Европе среди лучших проектов массового футбола. К сожалению, каждый год уменьшалось его финансирование. А в 2012 году эти соревнования вообще не проводились. Нужна поддержка и массовым региональным школьным турнирам, таким как Харьковский турнир тысячи команд, Днепропетровская школьная Евро, Киевская и Донецкая школьные футбольные лиги, турнир среди интернатов для детей-сирот и не один. Важной задачей в школьном футболе мы видим методическое обеспечение. Безусловно, нужно активизировать переподготовку учителей физической культуры на региональных курсах по школьному футболу, которая за последние годы была сведена к минимуму. А это является определяющим в качестве проведения школьных уроков футбола. Важной инициативой для стимулирования творческого роста учителей физической культуры является также всеукраинский конкурс на лучший урок футбола и лучший инновационный урок, который, не провод... который проводился Министерством и Федерацией совместно. Конечно, нужно в больших объемах обеспечить школы и нашими методическими наработками, новым учебникам и новой компьютерной программой по школьному футболу. Последний важный аспект школьного футбола, которым следует заметить, это его социальная значимость. Федерация футбола реализует сегодня мощный социальный международный проект «Открытые развлекательные школы», за что мы очень благодарны шведскому посольству в Украине, и а также участвуют в проекте «Честная игра», организованном Бюро немецкого международного сотрудничества и государственной службой молодежи и спорта. Помимо них мы хотим запустить со следующего года свой национальный социальный проект «Открытые уроки футбола», который должен затронуть все регионы Украины. Используя эти проекты, мы сможем более эффективно Организовывать работу региональных центров развития детско-юношеского футбола, которые также планируется открыть в каждом регионе нашей страны. Целью проектов является использование в качестве мощного воспитательного инструмента принципа Футбол для всех, когда главным критерием является не спортивный результат любой ценой, а привлечение массового привлечение детей к здоровому образу жизни, что также является превенцией детской преступности и конфликтов. Исходя из записанного состояния развития школьного футбола и учитывая сложившиеся негативные тенденции, считаем, что краеугольным камнем в решении проблемы должно стать создание надлежащих условий для занятий. Для этого необходимо объединение усилий центральных и местных властей власти и Федерации футбола с целью предоставления материальной помощи системе школьного образования. Конкретными шагами в реализации этой цели должны стать мощные централизованные программы обеспечения школ футбольными мячами и другим необходимым инвентарем для качества на занятий. Также должно быть максимально увеличено строительство площадок и футбольных полей, как синтетических, так и естественных. Вторым направлением является методическое обеспечение и переподготовка учителей физической, физической культуры для улучшения уровня преподавания футбола в школе и, соответственно, качества занятий, что также существенно влияет на заинтересованность учащихся. Наконец, третьей главной стратегической задачей является использование школьного футбола как одного из наиболее эффективных инструментов воспитания детей. Мы бы хотели поблагодарить Министерство образования и науки, Молодежи и спорта, Министерство внутренних дел, также Государственную службу Молодежи и спорта, Национальный Олимпийский комитет и все другие государственные и негосударственные организации, поддержавшие нас в развитии школьного футбола. Таким образом, мы, в принципе, определили, в каком направлении будем двигаться и как будем выводить школьный футбол в Украине на новый качественный уровень. Уверен, что договор, который мы сегодня подпишем, не должен остаться на бумаге, а его реализация должна послужить качественным и позитивным результатом для массового футбола в целом. Поэтому благодарю их, благодарю за внимание. Слово представляється ісполнительному директору Національного олімпійського комітету Наталі Коваленко. Шановні учасники заходу, шановні представники Федерації футболу, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства освіти і науки, молоді та спорту, від імені Національного олімпійського комітету України дозвольте привітати вас з такою хорошою позитивною подією, як підписання і договору про співробітництво і меморандуму. Хочу відмітити, що завдяки активній позиції Федерації футболу України наші юні громадяни е, отримують можливість не лише активно займатися спортом і вивчати основні е, основи футболу. Вони також ще зможуть і е, активно приймати е, проводити свій час, що важливо, особливо зараз, коли е, дуже багато дітей дійсно страждають на Захворювання пов'язані з, з відсутністю достатньої кількості рухової активності. Ні для кого не секрет, що здоров'я нації взагалі залежить від того, які основи в дитинстві були закладені кожній дитині і, і в тому числі, основи рухової активності. Ініціатива Федерації футболу, яка вже реалізується багато років, є важливою, є стратегічною для нашого суспільства. І Національний Олімпійський комітет підтримує таку ініціативу і вбачає в ній важливий, важливу позицію, пов'язану із співпрацею між державними структурами, органами державної влади і громадськими організаціями фізкультурно-спортивної спрямованості. Дуже надіємося, що ця ініціатива буде реалізована в конкретних діях, в конкретних результатах, і дозвольте від імені Національного олімпійського комітету побажати учасникам співпраці, успіхів і конкретних результатів, які будуть виражатися в наших перемогах на спортивних змаганнях. Дякую. Спасибо. Итак, в выступлениях были обсуждены основные направления дальнейшего развития школьного футбола, который определяет договор о взаимодействии министерства и федерации. Я думаю, нет смысла зачитывать текст договора. Вы можете увидеть на экране основные его положения. Итак, коллеги, я приглашаю заместителя министра образования, науки, молодежи и спорта Бориса Жибровского и исполнительного директора Федерации футбола Украины Максима Бондарева подписать этот исторический документ. Пожалуйста, папки, который мы надеемся станет новой вехой в развитии школьного футбола в Украине. Обмен папками. Большое спасибо. Спасибо за поддержку, зал.